Друзья, всем привет! Ни для кого не секрет, что на автомобилях семейства Нива, Нива Chevrolet, Нива Travel, просто Нива, Нива Legend есть такой нюанс в виде стуков в трансмиссии. У всех они проявляются по-разному, у кого-то больше, у кого-то меньше, у кого-то прям на новом автомобиле такое происходит, у кого-то такого нет на новом автомобиле. Как вы знаете, Нивы вообще, в принципе, такие специфические автомобили, но при этом при всех нюансах, минусах и так далее их все равно любят, их желают, их ждут и так далее. Не все, конечно, но в большинстве случаев это так. Ну и в принципе эти автомобили можно одновременно и любить, и ненавидеть, но все равно они по-своему прекрасны. Так вот, о чем я по поводу ударов в трансмиссию при переключении передач, там выжиме сцепления и так далее. Что это вообще такое? Это, в принципе, друзья, это суммарный люфт всех агрегатов этого автомобиля. Здесь присутствует достаточное количество шлицевых всяких соединений, у которых есть определенный люфт, прямо скажем так, с завода. В момент, когда вы переключаетесь, трогаетесь и так далее, происходит, так сказать, выборка всех этих люфтов. То есть, чтобы произошло зацепление, нужно пройти свободный ход, например, да, тому же шлицевому соединению нужно преодолеть какой-то свободный ход. И поэтому в сумме это все дает вот такие вот тычки и удары в трансмиссию. Избавиться от этого полностью, ну, наверное, нереально. Даже если вам удалось это сделать, вы поменяли вообще всю трансмиссию, вы поменяли сцепление, сейчас об этом чуть попозже, все как бы нормально, но через какое-то время все равно, как только детали изнашиваются, появляются все равно минимальные зазоры, минимальные люфты и так далее, все это, так сказать, возвращается. Так что в этой ситуации вообще можно сделать? Как я говорил, Нива — это специфический автомобиль, к нему нужен особый подход, и он до сих пор заставляет вас учиться. Здесь главное правильно работать с сцеплением. Не нужно резко бросать, не нужно резко, прям вот как обычно, да, привыкли. Нажали, бросили и поехали. Здесь нужна ласка. Здесь нужно плавненько выжимать сцепление. И также плавненько бросать его при любой передаче. С первой на вторую, со второй на третью и так далее. Здесь нужно просто поймать ту скорость. На всех Нивах это по-разному, поэтому не буду приводить никаких примеров. Нужно прочувствовать автомобиль, когда и в какой момент нужно переключать передачи и как плавно отпускать сцепление. Здесь главное не торопиться. Чем плавнее вы отпустите сцепление, тем у вас будет плавнее ход и переключение. Возможно, даже получится вообще без тычков переключаться, но для этого нужны, можно сказать, тренировки, да. Я уже к этому привык. В какой-то момент вы поймете, как на вашей Ниве это все работает, и будете делать это уже, так сказать, на автомате, в автоматическом режиме. Многие меняют диск сцепления, и да, это помогает, потому что у вас получается включать сцепление еще плавнее, еще, так сказать, нежнее. Но надо понимать, если у вас, например, присутствует в приводах сильный люфт, то замена просто диска сцепления, корзины и так далее может особо не сработать. Поэтому, опять же говорю, Нива — это специфический автомобиль, к этому просто нужно привыкнуть. Многие с этим борются, меняют диски сцепления и так далее, и так далее. А потом наступает, как там правильно говорится, да, стадия принятия. И просто перестаете, так сказать, забивать себе этим голову, но старайтесь более плавно переключаться, более плавно выжимать сцепление, более плавно его бросать и так далее. Это будет только на пользу вашей трансмиссии, вашей коробки. Все ваши узлы скажут вам только спасибо. В общем, как-то так, друзья. Надеюсь, в принципе, я понятно это все дело объяснил. Если вам понравилось, друзья, поставьте, пожалуйста, лайк. Это очень помогает. Ну и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить следующие интересные видео. Всем добра, всем пока.